Всем привет! Это снова я, камера и авторынок. Машин море, погодка, не знаю, +3, солнце светит, но не греет. Все, без длительных вступлений, бежу снимать для вас машинки. Все. Всем приятного просмотра, не переключаемся. Ну, народ, глядите, что я тут такого интересного нашел. Это у нас Citroenчик дизельный, 6-й год. А вы спросите, а что ж в нем такого эксклюзивного? Я вам покажу, что у него эксклюзивного. Ну, кто такое видел? Слушай, а сколько у него? Больше 20 клиренс в этом задранном? Мне просто интересно. Я думаю, да, потому что я подставлял баллончик только что туда спереди. Слушайте, но это прям, это что-то с чем-то. У нее, короче, гидроподвеска. Я думаю, что вот это сантиметров 16. Не, ну да, не, ну это... Да куда ты что тут? Я прям сейчас на ней... Так вот. Да, днище здесь абсолютно ровное. Да, ну тут реально, ну больше 20. А на какой скорости так можно на ней, получается, 20 ехать? километров. Потом То есть, а потом она автоматически начинает опускаться, да? Да? Слушай, ну это прям какой-то... Это практически Touareg, блядь, на пне. Да, можно если поднятый. Можно на автобус оставить и положить, если никто не возьмет. Да ты шо. Да, это у нас, здесь у нас получается Complectation Exclusive или эксклюзив максимальная. Ребят, это 6-й год. Велюрчик. Стеклоподъемнички, немножко глянца. Твою мать, это ж 6-й год уже глянец. Один кармашек, второй. Сидушки у нас велюрчик. Электро полностью. И водительская, и пассажирская. Это надо посидеть. Ох. У нас 6-ступенчатый гидро. Спорт режим. Ну не знаю, 2 литра дизеля. Сколько же у него лошадочек-то? А сколько коней у него в этом? 138. Короче, 140 лошадок, да? Вот кому нужен телефончик, пневмо, ксенон, климат, все дела. Короче, максимальный фул для 6-го года. Че у него стрелочки дергаются? Стрелочку какую надо? Нет, они только шел, тупо на камеру, они дергались. То есть ничего не происходит, они температура. Бывает такое, что она как проверка типа бывает. Да ты что? Ну, смотри, живет своей жизнью. Такая тут мультимедиечка у нас. ESP. Клима, это у него двухзонный климат? Да. Слушай, надеюсь, нет, сзади нет. Да, слушай, ну прям бардачок вот так, тут куча всяких нычек под ручку, под этот глянец. Ребят, подлокотнички. Да ты шо, смотри, 2 подлокотничка. Лючок у нас вот такой вот. Да, лючок у нас. Ручками, эх, собака. Зеркальца. Да ты шо. Так, я еще думал, еще старт-стоп нет. Старт-стопа нету. Да ты шо. Аэрбэг пассажирский отключить можно. Да, слушай, кожа, ну да, пробег, конечно, виден. Очень интересный аппарат. Не, ну это, конечно, из-за этой подвески, не знаю, как она... То есть, а ты, получается, ее в принципе не обслуживали, или ты просто не знаешь, что ее обслуживали? Обслуживали до 2012-го года. Там Не, я имею в виду вот саму пневму, тут эта машина, то понятно, меня вот просто интересует, это вот гидро. 3 года на ней никто не ездил. Не, ну пробег до 200, не знаю, насколько он реален и нет. Не, ну это какой-то, блин, вообще просто трешак. Такого я еще не видал. Чтоб лифтбэк да в таком... Вот, а ты шо, какой тут... Так, это у нас есть. Не, все, это надо садиться. Смотрю,
начищен. Задняя спинка у него не наклоняется, да? Наклоняется по наклону? Серьезно? Так. Это можно поднять. А как она регулируется? Не, она так полностью багажник открывается. А, не, я имею в виду наклона спинки нет. Ну вот если бы сюда наклон добавить, ну задний диван, ребята, тут шикарный. Я не знаю. Больше, чем должно быть в машине. Да, тут все мягенько, все это. Но вот это самый, кажется, крутой диван, что я видел. Именно по ширине. Здесь реально на всю... Вот ноги абсолютно не висят. Туда можно свои лапти засунуть. Ты что, тоннеля нет? Да, ты что, тут прям... А что у нас тут с подлокотничком? Ага, вот так вот у нас какие-то очень такие себе не очень практичные стаканчик. Где-нибудь на бездорожье. Подсветочка. Не, ну салончик здесь, конечно, жир. Так вот она выглядит у нас спереди. Слушайте, ну для 6-го года это прям очень интересная штука. Да, ну-ка, пойдем багажничек глянем. Ну, тут... Не, ну сохраночка, да, сохранка у нее неплохая. Вот такая вот у нас здесь комплектация. Кто будет себе плохо вести, можно либо выбить, либо еще что-то. Либо добить. Да, либо выбить, либо добить. Ну да, все вшито, всем. Багажник, слушай, ну багажник здесь здоровенный. Да. Погрузочная высота, конечно, великовата. Как в Октавии, только больше. Угу. Так интересно, запаска не стоит в правом краю. Полноценная запасочка. Все обшито. Сидушки тут вровень ложатся. Ты что, это идеальный автомобиль. Еще бы сюда полный привод, это было бы вообще что-то с чем-то. Да, багажничек. Citroёn C5. Не, ну да, и сзади так смотрится неплохо. Фаркопчик. Не, ну вот это, конечно, это просто что-то с чем-то. Такой вот он бидончик. Не, ну это... Да. Сюда бы полный привод бы еще. Таких нет комплектаций случайно. То мало ли, что они в тех годах эти ситроенщики выдумывали. Да, слушай. Такие вот у нас тут накладочки. Слушай, походу алюминька? Металл. Металл, слушай, ну прикинь. А? Не подрывай. Не-не-не, я просто, ты что, зачем подрывать? Не, я так просто вижу, что не пластик, да, реально металлическая, слушай. Да, вот это реальный жир. Молдинги, хромчик, все дела. Тоже электро, пассажирская. Не, ну жирный аппарат интересненький. А как вообще люди, как они вообще реагируют? Наверное, то, что насчет клиренса, мне кажется, наверное, никто не равнодушным не остается, да? Такое редко увидишь. Такой вот внешний видок у него. 6000. Да, интересно. Все, спасибо тебе, хорошего дня, удачно продать. Такой вот агрегатик. Угу. Нравится мне, ребят, такая тачка. Гольф только более стилевый, да? Сирока, дизелечек, 170 пробег, 10-й год, 9750. А ну как вам такая пушка-гонка? Смотрите, стилево. Это да. Тапочки у него какие, 18-е. Угу. Салончик, кожа. Угу. До десяточки-то какой агрегат. Больше стало плохо. Чего? Ну пойди, ай, куда ты тянешь, ты? Блядь, красивый собака. Он не хотел открываться.
Дороговато. Но стилек есть стилек. Для разнообразия. Так, вот у нас еще вот такой сегодня будет интересный вариантик. Сейчас возьмем ракурс. Вот такой вот Маздец. Третий. Выглядит, кстати, очень неплохо. Это что у нас там по ценничку? Так, Mazda 3, 16 год, 86. Вот, телефон идеал. Так, лобовое помененное. Кому нужен будет ВИН-код, не знаю, сфокусировалось или нет. Так, без ключевого нет у нас доступа. Вот такой вот аппарат. М'ягеньке. Тоже м'ягеньке. Один авто, вкл-выкл, электрозеркала. Ну да, комплектация у нас тут, я смотрю, такая не супер-пупер. Ну-ка, прыгнем. Салончик. О, на улице холодно. Прикроем. Так, вот такой вот у нас Mazda 3. Кстати, вот в таких свежих я еще до этого не сидел. Такой вот у нас рулечек. Ну, ребят, он практически как новый, износа. Ну, Америка в основном всегда у них пробеги честные. Если как минимум можно посмотреть, с каким пробегом она к нам приехала. Просто ВИН-кодик в гугле забили, там можно все поглядеть, в каком состоянии она была куплена. Мультируль, все красиво. Это у нас, походу, круизик, музычка, все дела. Такой вот экранчик у нас. Сейчас попрошу у продавца ключик запустить машинку. Не знаю, что оно тут. Что-то тут немножечко это. Две USB-шечки у нас. Что-то карта. Не знаю, то ли навигация, то ли музыка. Входик. У нас обычный кондиционерчик. Да, комплектушечка у нас простенькая. Какие-то следы на торпедо. Ну да, хозяин сказал, что немножко она в мордаху получала. Свет. Свет задний. Сидушечки. Ну да, тут, скажем так, ценник достаточно гуманный. Что у нас тут? 11 тысяч. За 16-й год. Это вообще сказка. Сейчас я посмотрю, потом попрошу ключик. Там продавец занят. Такие вот у нас подстаканнички. Подлокотничек. Что это у нас тут внутри есть? Ага, тут что-то было бы, но в доступе только розетка. Да, подлокотничек у нас не двигается, но в принципе можно, я думаю, тут устроиться. Такая вот у нас, походу, управление мультимедией, электроручничок, автомат, спорт. Ничего так, слушайте, аппаратик. О, как у нас открывается бардачок. Бардачок достаточно большой. Кармашки, конечно, в дверях прям подкачали. Не знаю, туда, наверное, максимум литровая бутылочка влезет. Сейчас пойдем назад, пока посидим. Потом попрошу ключики запустить машинку. Такой приятный синий цветик. Так, вот такой вот у нас задний ряд. Ну, сохраночка прям очень неплохая. Этот глянец, конечно, блин. Зачем его сюда суют, блин, непонятно. Лакшери, как говорится, для первых 50 тысяч пробега. Так, закрываем. Не май месяц, скажем так. Такой вот у нас видочек спереди. Ну, слушайте, смотрится достаточно интересненько, так стилевенько. Комплектушечка, конечно, минимальненькие. Не знаю, как они тут средние, максимальные.
Так, подлокотничек, пару подстаканничков. Ну, сидеть достаточно удобно. Даже, в принципе, ноги не висят. Кулачок пролазит, все мягенько, все обшитенько. Ну, слушайте, для четверых, пятый, конечно, здесь по ширине, наверное, уже не сядет. Но 4 человека очень даже. Подголовнички, все дела. Такой вот у нас тут... Блин, солнышко засвечивает. Немножко, наверное, камеру подслепит. Даже ручки у нас вот так вот, хоп, мягенько. Прикольно. Ну, пойдем глянем. Багажничек. Такой вот у нас видочек сзади. Sky Active. Никаких тут спортивных труб. Камера. Где, как? С ключика, да? Або, да, або всередині. Все, понял. А ключик дадите запустить? Да, Угу. Так, вот такой вот у нас тут багажничек. Складывание сидушек. Все мягенькое, обшитенькое. Угу. Докаточка у нас, да, тут? Докаточка, что-то там. Это что, даже запаска? Даже он ручку кто-то, не ваша ручка? Да, ручка американская. Не, я имею в виду для писания ручки. Не, я ж кажу. А, американская Да, ручка? да. Да ты что, серьезно? В комплекте Паркер. Ничего себе. Ладно, сюда покладем кому-то. Домкратик новий, Домкратик, ще не он- витягувався. Договір купівлі-продажу Підписав тут. 100%, слушай. Петли закрыты. Ну, багажник есть, он небольшой. Пойдем-ка мы попробуем ее запустить. Поклацать. Камера есть. Это минимальная или что-то выше? Комплектація? Да. Ну, Я смотрю, она мінімальна, щось середнє. что-то щось чуть середнє. выше минималки, да? Середнє. Вот смотрю, там, да, она такая. Колеса є там. Не, не, это уже хорошо, что они хотя бы есть. Руль есть, колеса есть, да, все. Если еще запустится сейчас, то ты шо? Да, чуєте, вам прям все зразу. Конечно, ну а как? Как иначе? Эх. Так. Запустилась аппаратина, ключик. Так. Музончик мы, наверное, уберем. Угу. 86 у нас пробега. Ну, тахометр здесь явно не в приоритете. В милях у нас расход пишет у нас 9,8. Ну, не знаю, это такое не либо прогревочное. Я думаю, по городу должна накушать меньше. Такая вот у нас здесь управление, навигация, настройки, communication, не знаю, что там за communication, музычка, application. Ну, слушайте, такая вот у нас камера заднего вида. Ну, походу, что-то там недоработано. Не крутится, не поворачивается. Слушайте, коробочка работает достаточно себе живенько. Да, такой вот он агрегат. Запускается четенько прям. Освещение почему-то у нас тут все позажигалось. Такой вот у нас ключик. Такой достаточно тяжеленький, слушайте. Сохраночка, как будто он еще, как говорится, рук особо и не видел. Да. Вот такая на Mazda 3 комплектация. Продавец говорит, у нас средняя. Ну, или, скажем так, чуть выше минимальной. Да, такой вот, слушайте, интересный аппарат. За 11 тысяч 16 года. Ну, напишите, что можно похожее за 16 года взять. Держите ключик. Все, спасибо. Всіх благ вам. Хорошего. А что у вас там еще? Скуда? О, да. Джампі. А, джампі. Це джампі від одного власника. Його батько Так. їздив. Это у нас уже в кадре было. Машина з 2007 року в одного чоловіка. Приїхала в Україну з пробігом 4000 всего лишь? да, Ты что, дизель?
Ручка, да? Простий дизель, на ручку. Подивіться, як тут. Немножко плачет, да, он чуть-чуть у Він нас. чуть-чуть плаче, тому що він узнав, що його хочуть продати. А, Він все жив в одній вот сім'ї. вот же ж он какой, да? Все жив в одній сім'ї, диви. Це ж нічого, ні потьока, нічого, ніхто не мив, реально. Оце, ну, настоящий дизельний, блін, мотор. Слушай, Який був в одному чоловіку. чтобы его обслужить, надо тут немножко Нічого не треба. я имею в виду вот с таким этим. Маєте в виду, що Ну цей, да, если вдруг цей куда-то. мотор не ламається, до нього не треба Вообще- лазити. вообще не ламається, да? До нього не треба Я лазити, понял. тому його сховали, щоб взагалі ніхто, блін, Что, свої криві да, руки до нього не лишний пхав. раз надо было тут еще так вот Да. полностью закрыть, Да, зашить, да. чтобы вот это вот шаловливыми своими руками, да, не лазили. Да. Грузопассажир он у нас, Він да? по документах це 6 Четвертий місць, год. 6 місць, але фактично 2, тому що ну, їх просто людині не треба. Слушай, ну да, такая машина чисто трудяга, чисто. Да, вот, да, це ну. чисто кинути щось, проїхатись. Ну, таке. Ну, мне доводилось как-то так в роли пассажира один раз ездить. Мягка, велика, класна. Да, тачка. салон здесь, это тут у нас из Мазды сразу в такой, да, тут, конечно, по месту. Такое-то у нас тут капитанская Ох ты шо. Капотик у нас не видать. Да, салончик, слушайте, здесь прям, тут какие-то шухлядки. Да, вот это такой трудяга. А сколько он по городу он хавает? До десятки где-то литров? Та, він там 6 літрів максимум хаває. Та ну, вже Там він же ж це здоровий. простий дизель, без турбіни, без електрики, без нічого, як 6. трактор. Дир, Ну, дир, в городе дир, і все. 8. Ну він Это турбины нету. Нету 8, турбин? тут Как бы ты ни ехал 8. А Да. сколько, сколько ж у него Как бы конячек? ты не хотел, ты 8 Конячек? на нем, ну, я Там не до знаю, 100, разве что до на 100. 40 Лошадей передач. 80, да, наверное? до 100 лошадей. Їде він, ну, слабенько, але їде. 90 по трасі їде. Главное ход взять. А? Главное, Да, главное разогнаться, Да, главное разогнаться. а дальше пойдет, да? Але, ну, це, ну, Не, я ездил, но кажется, там был движок 2.0, наверное, два HPI, с, GTD, с щось турбиной таке, какой-то, я вот да, что-то то похож. їде. А цей просто як дядько. А это чисто передвигаться, как Да, говорится. Да, це чисто, щоб не заглядати, не ремонтувати. Коробочка, тут можно, как говорится, ходить можно туда-сюда, здесь никаких тут ни тоннелей, ничего нет. Да, он такой вот. Подорожи, дивана кинул Да, сзади. надувний мотор. А нет, ты смотри, даже аэрбэк один есть, Да, а ты да. что? Ничего Даже себе. управління на рулі магнітолою. Бардачок там вообще масюсенький. Сервісна книжка є, не то що. Даже так? Магнитолка у нас тут еще дисковая. А сколько у него сколько пробега? 300 там? Ну, 300, 300, реально 330 330 тисяч. Да. Дивись, приїхав сюди. Так, це у нас що? Дивіться, О, сервіс. карта, смотрю. Карта, да, Німеччина. Citroёn, а что это? Куда это мы по этой карте поедем? А ну-ка. Німеччина. Німеччина. Та ты шо? У нас тут смотри как. По Німеччині можна. У 2005 році куплений. Ага. Да. Сервісна книжка до 60 тисяч пробіга. От, до А- 51 у обслуживалась, как говорится. 2007 році 51 тисяча. І він приїхав сюди в 2007 році з пробігом 60. І все був в одного власника. Да, слушай, нормально на нем так накатали. Все був в одного власника. Ну, 17 років за 17 Слушай, років. сцепа такая мягенькая. Ты Ні, шо? там ще нічого, да. Коробочка прям хуч-хуч. Коробка сколько у нас? 5 ступеней, да? Да. Да, слушай, такой, ох, Екземпляр. 1,9 трудяга. Це член сім'ї. А ну, где он там? У него получается, с одной стороны он чисто. Ну, от їх дуже нечасто відкривають. Слушай, ну, наверное, палета сюда ляжет, да? Ляже, звісно. Даже європалети, даже дві. Це щось. В смысле, поперек, что ли, две Ні, бывают? а європалета метр на 70, типа, не сторона. По 70, короче, ляже дві, якщо надо. Якщо надо, Да, то- слушай, салончик у нее прям такой. Ну, я закрию сам. Ага, трошки. что-то. Ну, воно просто, ну, Хто-то що-то- реально ніхто не відкриває особи. Вона машина просто перевозила людину. Да, это чисто себе вот так вот закидал сюда себе. Хоть шкафы, хоть, короче, что угодно. Мешки с сеном, картоха, все дела. Да, вот такой вот аппарат вы, да, нашли где-то. А це вон, це А що? хрещеного батька. ВК. Да, в Острозі. Машина з Острога. Я понял. З вищого образування. Ладно.
Все, всегда. Пойдем еще погуляем. Что, Да. правда, конечно, прохладненько для прогулки. Всегда. Хорошего дня. Да, вот это зверь. Что это у нас? Это у нас CX-7. Скажите, яка красота, да? CX-7. Ты понял, да? Втулки номер, втулки. Понял? Втулки. А ценничек у нас, ребят, за 7-й год всего лишь 6,9. 2,3, турбо, бензин, газ. Все хорошо в этой машине. Большая, красивая, стилевая, если б не мотор. В салоне вот так вот у нас кожа, автомат, мультируль, экран, короче, все дела, навороты, но ценник, я так понимаю, из-за вот этого вот супер крутого мотора 2.3 турбо, который любит помирать, и стоимость его ремонта, ну как я так смотрел, слышал, просто космос. Поэтому и ценник на такую тачку всего-навсего вот такой. Хотя машинка большущая, стилевая. 6,9, 140 тысяч пробега. Но, судя по состоянию, X2 можно накинуть, наверное, смело. А вот по мотору вопросы очень большие. С этим будет уже разбираться, возможно, новый владелец данного аппарата. Все, идем дальше. Ланос, говорят. Но это у нас, ребята, Сенс. А почему он у нас в кадре, я вам сейчас покажу. Хотя я такие машины снимать не очень люблю. Выглядит... О, косячок. Надо было карандашик. Не, надо, чтобы все было, как говорится, как это, девственно, да? А почему я его в кадр попал? Потому что, ребята, здесь написано пробег 3000, 4600. Менене, да? Секурит. Это ж не их. А, не, подожди, его родные стекла. Это у них секурит. Ну, давайте-ка мы погрузимся в новый автомобиль. 3000 пробег. Интересно, интересно. Очень даже интересно. Царапок практически нет. Ребят, смотрите, на руле кантик не стертый. Твою мать, 3000, а ну-ка, давай-ка мы. $3000. Так, кто купит? Думаю, 3150. Это будет самый минимальнейший пробег, что может быть. Кенвуд. Угу. Ну, напишите. Может быть ли такое? А какого 2005-го она, да? 2005 год, пробег 3000. Не знаю, кому интересно. Вот номер. Новое авто. Все дела. Это у нас Sense. У нас 1.3. И коробка у нас здесь стоит. Да. Ставрии. Реально. Слушай, ну я не знаю. Ну, блин. Выглядит, как будто реально оно прям новое. Запаха новой тачки, конечно, я не чувствую, но это какой-то прям... Шо, новое авто берем? Пробега 3... С пробегом-то 3000. Да, на руле даже еще кантик не обтерся. 3000. Вот это не просто капсула времени, это, мне кажется,
Это капсула просто... И в багажнике весь комплект, все, что там только может быть. Да, всё тут у нас лежит. багажник, я помню, у нас тут надо дернуть. Оригинальный комплект, там все А ну хоть, ах, ну хоть глянуть, хоть раз в жизни глянуть, что такое оригинальный комплект. Ну, аптечку вроде бы уже докладывал, или Слушай, год, да. Слушай, ну это ж уже не оригинал, должно быть 2005 года аптечка. Так, ну это, как я понимаю, здесь у нас ключик лежит, трос, ну, Ну, це вже ми докупили. трос докупили, да, огнетушитель не 2005-го. Вот ты, ё-моё, ну какой оригинал? Все, это Ну, уже запасочка это уже новенькая, совсем не вот. оригинал. Запаска лежить новенька. Это уже не оригинал. Запасочка ни разу даже не откручивалась отсюда. Слушай, домкрат, у него тут своя нычка. Да, реально вообще, то есть даже ни пылинки, ни грязинки, да. Таких капсул времени мы еще точно не встречали. Это реально. ЭПГ универсал. Мгм. А ну, капотик дернешь мы хоть посмотреть на новое подкапотное пространство. А какой год? 2005. У мене п'ятий був. Слушай, а резина тоже ее родная, да, заводская, интересно? Ну, це я не знаю. А ну давай посмотрим, какой у нас год. Так, где у нас тут? 46-я неделя, 4-й год. Слушай, ну это скорее всего, наверное, ее родная резина. Конечно, Дэвид, это На ж сенс. заводі а були, то і Защитка. ну, це як з 2005-го. Угу. Очень интересно. Красный. Была на автомате. А по кузову она вся целка, да? Да. Да. Ну, смотрите, новые ланосовские, ну ладно, сенсовские фары. Да, отражатели, смотрю, абсолютно новые. Даже никакого намека на какие-то выцветания хромчика. Слушай, респект тебе за такую тачку, где вы ее такую нашли. Это даже не, практически самое-самое, что может быть более капсульнее, уже, наверное, просто не найти. Так, а что это у нас? Была капсула, когда ее забирали с гаража. Винкова. Это ты, а ты забирал, да? Ну, у нас видео есть. А, то есть кто забирал, было 80 километров, да, всего? Да, ребята, вот вам. Вот такое вот чудо с пробегом. 3000 с хвостом. За 4600. Все. Я удивлен. Вот это навье, конечно. Ну, по надежности, конечно, данное сочетание 1.3 с таврийской коробкой, это так себе. Она на Таврии-то не супер живучая, Сенс потяжелее. Ну, кто купит, я думаю, ближайшие минимум 1050-70, проблем с ней не будет. Все. Пойду искать еще что-то интересное. Так, вот такой вам еще для разнообразия зверь. Всеми любимый X5. Да на моторе дизель. 3 литра. Ну что там в салончике? Кожа, автомат. Ничего не видать. 3-й год, 320. Телефончик дизель 7999. Ребят, походу родное лобовое. Резины, конечно, нема, но что ж хотели. Такой вот дизелечек. Уже видавший, конечно, виды, но якобы пробег 320. Ну, наверное, за 8000 X5 дизельный. Мечта. Ну, пишите, чья такая мечта за 8. Ну,
явно не моя. Все, идем искать очередную мечту. Яке жовтеньке, яке красивеньке. Да, народ? Глядите, яка жучка. 1.6 механика, 3.8 за второй год. Всего-навсего Фольц за 3.8. Ребят, ну где вы видели такое за 3.8? Скажите-ка. Да, состояние, конечно, наверное, на камеру не передается, но оно... Так, салончик у нас. Ручка, тряпка. Ну, машинка затонирована, внутри не видать. 3.8, ёшкин сын. Да, она, правда, играет всеми оттенками желтого. Значок, не знаю, что со значком, может где-то загорало на пляжах, да, перезагорало. Что это самый дешевый, наверное. Дешевле такого аппарата я еще не видал. Но приложить бы к нему руку. Моторчик 1.6, механика, это наверное, самый простой неубиваемый комплектейшн. Спереди значок поярче будет. 3.8. Да. Вот такая вот. Не знаю. Напишите, кому нравится вот такой вот дизайн. Volkswagen жучок. Вот-вот. Так, все, всем спасибо за просмотр. Я нагулялся. Погодка уже, как говорится, не май месяц. Жопка уже подмерзает. Все. Понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, пишите комментарии. А я побежал домой. Всем пока.